Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі Час порад. Сьогодні продовжуємо говорити про людей, які допомагають нашим військовим у зоні АТО. Це, звичайно, волонтери. Люди, які допомагають і які знають, що потрібно нашим солдатам прямо зараз. А у другій частині нашої програми, як завжди, цікавий і корисний майстер-клас. Тож залишайтеся з нами, ми починаємо. У нас у студії волонтери це Валерія Новікова та Дмитро Іванов. Доброго дня. Доброго дня. Ви займаєтесь волонтерською діяльністю вже майже рік. Допомагаєте нашим військовим. Це почалося саме з початком військових дій на території нашої країни. Так розкажіть саме про початок вашої діяльності. Ну, якщо говорити Крим, то так, да, з самого початку воєнних дій. Uh, ну, собственно говоря, моя волонтерская деятельность это была реакция на происходящее в Крыму. Я записалась в ОДА в полк национального захисту и помогала оборудовать блок посты вокруг Днепропетровска. я там дежурил мой муж. И когда мы узнали, что там не хватает некоторых вещей, а администрация не, не а, снабжает, получается, элементарным, там, допустим, репеллентами, огнетушителями, мы все сделали сами, то есть собрали деньги, купили, отвезли. Потом поступили еще просьбы, собрали денег, купили, отвезли. Вот ну, до сих пор возим. И сейчас у вас уже сила, как вы называете, корпорация волонтерская. Так чему сама корпорация, Дмитро? Ну, это мы пытались как-то объяснить самим себе и окружающим, как вообще выглядит наша деятельность вот в рамках общества. То есть мы же там не домашние посиделки, у нас уже, по сути, можно сказать, серьезная организация, налаженные связи, вплоть до внешнеэкономических. Поэтому корпорация, наверное, это правильнее всего, потому что мы объединяем в своем лице как бы, различные виды деятельности. То есть мы занимаемся коммуникациями с воинскими частями, и не только с воинскими частями. То есть наши контакты, они расходятся по всей Украине. Мы получаем, получаем как бы, запросы какие-то, получаем э, информацию о нуждах, получаем информацию о проблемах, э, ну, это так, если очень общее, не вдаваясь там в детали. Да. Мы потом это все дело перерабатываем, обсуждаем, у нас, так сказать, свои конструкторские группы, какие-то мозговые штурмы, мы находим решения, как э, решить проблему, которая возникла. Вот. И дальше мы занимаемся воплощением этого решения в жизнь. Соответственно, у нас есть и, скажем так, какие-то свои уже наработанные логистические схемы, есть люди, которые отвечают за то, за иное. Почему это даже не люди, это группы людей, потому что при всей разнородности, особенно в свете ну, тех, ну как бы таких вот интересных интересных кавычках тем, когда любят поднять там ссоры между волонтерами и так далее осветить. При всей этой разнородности, при всех тех эмоциях, которые мы как нормальный народ, да, мы же не можем без эмоций. Вот. При всем при этом мы, главная задача у всех волонтеров, это помочь нашей стране, помочь выдержать тот удар, который вот сейчас по нам нанесли. И вот эпоха личности в 21 веке она закончилась. То есть вот личности на уровне там, президента, либо командующего, там, это да. А вот чтобы решать эти задачи, нужно именно корпорации. То есть должны, несмотря там, на эмоции, на приязни, неприязни, должны все решать одну общую задачу. То есть, конечно, в итоге вечером мы, когда что-то обсуждаем, либо сам себе идешь домой, думаешь, что в 11 вечера, да, говорим, ну ладно, хорошо, он не прав, но он-то помогает так же, как и я. Сменилась осведомлённость людей. Перестали искать кого-то, кто винный, и люди начали работать ещё. А вот волонтерство при всём своём таком кажущемся там романтизме может быть ещё что-то. Это очень такой труд тяжелый, неблагодарный, и я очень уважаю людей, которые помогают а, как бы нам. А, выделяя что-то из своего обычного жизненного уклада. И, наверное, точно так же, как военные говорят, что <coughs> когда им говоришь, а ничего, что тут вот люди там свадьбы отмечают там, или что-то, они говорят, что мы там стоим для того, чтобы вы могли здесь жить. Соответственно, мы, как вот волонтеры, которые в силу тех или иных причин, то есть это очень длинная история, как у каждого своя, почему мы сейчас волонтерством занимаемся ну, на 110%, да, мы очень благодарны тем людям без которых мы бы не смогли которые там выделяют по полчаса в день там да, по 100 гривен в месяц там может быть э, могут просто так сказать помахать флажочком, понимаете мы когда едем с грузом мне например э, гаишник честь отдает у меня потом блин неделю понимаете я на крыльях хожу даже приятно еще Конечно, люди так да, ставятся. Да, да вот вот это вот и вот это вот нас объединяет в такую корпорацию добра Зараз ситуація змінюється, ціни ростуть, свідомість людей змінюється у когось в кращий бік, у когось не, не дуже в, в гарний бік, скажімо так. І чи змінилася кількість грошей, які люди почали перераховувати на ваші картки? Чи змінилися потреби? От як наше суспільство реагує на ситуацію? Ну, скажем так, денег стало чуть-чуть меньше, конечно, потому что уже люди и устали, и упали доходы, но все равно все те, с кем мы сотрудничали, и новые люди, они нам стараются помочь, ну, хоть хоть как-нибудь. И э, тем, кому кажется, что 5 гривен – это несущественно, это очень существенная сумма. Взагалле ваша деятельность делится на три таких великих подраздела, так, Валерия? Расскажите про них. Це... Вы mm. самая да, я, тех, да, я расскажу про себя. Я занимаюсь э, большим количеством бытовых вопросов. Э, я готовлю, э, за, закупаю одежду или ищу там, кто может что пожертвовать тоже. Э, занимаюсь закупкой хостоваров. Это такая вот вроде как ерунда тоже, но совершенно необходимая. Спички, свечки, сухое горючее и... Прочие бытовые мелочи. Ну, в основном, конечно, я занимаюсь едой. Я сушу дома овощи, складываю из них со смеси для того, чтобы готовить супы, борщи. Перерабатываю там, мед с орехами, с лимонами. То есть витамины нашим воинам тоже ну, абсолютно необходимы, тем более и в таких условиях, и в погодных условиях тоже. Чи можуть наші глядачі, які зараз дивляться нашу програму, якось допомогти вам продуктами? Які продукти необхідні? Вони бачать телефони на екрані, і, можливо, в когось виникли такі думки, що можуть вам допомогти? Що потрібно? Нам нужна абсолютно любая допомога, то тобто, і пачка гречки нас може порадувати. Єнсний нюанс бажано не передавати консервацію в трьохлітрових стеклянних банках. Все остальне, все, чим чоловік може, чим хоче, любая наймаленька сума. Помочь руками, даже навіть порезать овочі, допустим, хто не може виділити щось матеріальне. Продукти ну, дійсно абсолютно любые. Коли люди передають до вас продукти, які найбільше, найпопулярніші, скажімо так, які несуть ваші люди, і можливо, ви навіть скажете про те, що ще не потрібно вам передавати. Чтобы заориентироваться. Ну, смотрите. я не скажу что такое, что, что именно, что не нужно. В основном нужна, конечно, это тушенка, крупы, овощи, что-нибудь витаминное, это лимоны, мед, орехи. Опять же, допустим, солдатов хорошо кормят, но у них нет разнообразия. То есть, допустим, специи, у них это просто праздник, когда привозишь новые специи, это хоть, какая-то радость жизни. И також, мабуть, не треба передавати продукты, які можуть швидко псуватися. Да, себя. то, что портится, то, конечно, нет. Но, с другой стороны, если больше ничего другого нет, я придумаю, что с ними делать. Я или высушу там, или законсервирую, и все равно передадим. Это ваша э, такая миссия, так, годувати солдат ваших подопечных. До речи, кто ваши подопечные? Ой, Дима. Ну, очень разнообразный, так сказать, спектр, с кем мы сотрудничаем, это начиная от э, летчиков, вертолетчиков, э, которые как бы к нам залетают Днепропетровск, э, это солдаты разнообразных частей, то есть если их там посчитать, тут не хватит пальца на одной руке. Потому что <coughs> на самом деле это фронт очень маленький. И от нас можно до, до, добраться в любое место и там тебе и морская пехота, и разведка, и артиллеристы, и танкисты, и пехотинцы, и связисты, и мои любимые ремзвода, про которые там вот, так сказать, фронт, фронт на фронте, да, борьба с металлом, вот. Медики, подвиг которых это вообще что-то за гранью моего понимания, вот. У нас есть там специальное подразделение воинские, которые занимаются эвакуацией, оказанием первой помощи раненым. Вот ими тоже мы занимаемся. Ну, в общем-то, практически все, то есть нельзя там, сказать, мы занимаемся там, одной вот этой бригадой, либо одним вот этим вот мероприятием. Да, то есть нюанс в том, что мы не отказываем в помощи никому, то есть нам поступают запросы, и кто попросил, то мы поможем, тем более, если можем. Мы сотрудничаем и с Днепропетровским волонтерским центром, и э, Армия волонтеров Днепр. То есть именно я, почему я не я не знаю конкретно, кому мы помогаем, потому что просто приходят и говорят, так, ну отгрузи мне 20 борщей, мы повезем. Я отгружаю. Ну, в волонтерской среде это очень нормально, что как бы кинуть клич, у нас есть определенные, так сказать, площадки для общения, что там есть лишнее вот это, да? Пожалуйста, кому надо, кому забирайте, хотели, да. да. Либо надо такое, помогите, кто может. И очень плотно все это дело переключается, и совершенно нет мы в том числе и всегда, всегда и с большим уважением помогаем людям, которые стоят на блокпостах на мирной территории. Это сотрудники МВД, которые на самом деле достаточно много ловят этих самых наших банальных шпионов и рискуют жизнью точно так же, как и ребята на передовой. Наверное, в других условиях, но я тоже как бы, к ним отношусь с большим уважением. И мы тоже им помогаем. Поэтому всем... всім, хто нас захищає. Щодо технічної частини вашої роботи, це дуже така важлива частина, так? це те, чим ви можете зарадити, можливо, технікою, так? розкажіть саме про це. Ну, саме мій любимий примір з цієї серії, це это... <кхе> в одній часті є людина, який знає, як настроїти роботу синхронних двох двигателів газоновських в БТР-70, а в другому є БТР-70, який не працює. И это самая приятная часть нашей работы, это когда ты просто тебе обращаешься с вопросом, мы не можем настроить, ты берешь другого военного, помогаешь ему переехать туда, помочь настроить, все, проблема решена. Вот. Есть запросы, которые надо придумать, как сделать. Да? Вот мы тоже такие вопросы помогаем, но это вот если вы видели там, это же, там волонтеры, собственно говоря, сделали вот эти вот пере... пере мобильные блокпосты, которые там из геоткани и сетки наполняются песком и создаются в любом месте. То есть сделали как? Посмотрели, как у американцев по телевизору. Сели, придумали, сделали, отвезли, попробовали, переделывали, три раза сделали, и все нормально. Или, например, тоже один из моих любимых примеров с формой. Да? Наша форма, которая установлена в образца, была. Она ну, никуда не годилась по многим причинам, но эта ситуация она была такая, как она есть. Соответственно, у нас вначале бойцы ходили, там, легионы НАТО, да, бундесовских, и в бундесовских, в, Бундесверии, и в там, Формии. с австрийскими этими, со всеми, со всеми. Ну, просто потому, что надо было что-то одевать. Сейчас волонтеры как по всей стране, это не только наши, вот они перепробовали вот, практически все виды одежды всех войск, которые есть на земле, отобрали лучшие, оптимальные, вот наши ребята сейчас преимущественно одеты. Там, где не доходит Минобороны, либо там, где случилась какая-то беда и, собственно, форма пропала, либо еще что-то там в нашей форме. Они... И по итогу сейчас Минобороны приняла разработанный волонтерами образец украинской формы. И по мнению швейников, это на сегодняшний день одна из лучших форм в мире. Вот, по удобству, по всем своим характеристикам, а там, поверьте, очень сложная ситуация. Для того, чтобы современную форму пошить, вот ту, которую сейчас утвердили, там нужно больше полутора десятков переделочных операций. То есть ее на коленке не пошьешь. Мы как бы много занимаемся формой, и мы как бы в курсе этой темы, и вот тоже, пожалуйста, это такая... И нельзя назвать швейников волонтерами, да, но без их помощи, без их вот этой вот внутренней мотивации когда они не за коммерцию делают, а делают, потому что это надо. Вот мы бы этого не сделали всего. До речі, багато волонтерів також шиють чи білизну для солдата, або шкарпетки, речі, які необхідні. Щодо цього напрямку, чи є в вашій волонтерській діяльності люди, які займаються саме цим? Повно знайомих, які цим займаються, нам теж періодично відсипають від от швейного батальйону на Дніпропетровському. Дело в том, что и трусы, и носки – это расходный материал. То есть некоторые э, любители наводить панику говорят, ну, вот сколько можно им вести, и они поносили и выбрасывают, извините, как они там будут стирать. То есть это именно расходный материал. Те, что потребно, завжди. И те, что можно приносить. Опять же то, что... же, то же самое можно говорить и про форму, потому что э, там попал под обстрел, там порвал, там загорело просто, износилось. Тем более, что в тех условиях, которые там, и условия, которые здесь, там износ формы идет гораздо быстрее. То есть у нужно заменять, а уставом Минобороны там же, же ему выдают раз в полгода или, по-моему, реже даже. Завдяки волонтерам наши войска имеют и форму, и чисто белизну завжди. То вы за этим следкуете? разнообразно накормлено. Нельзя сказать, что мы прям вот, как бы вот прям вот, там, где мы, там все в порядке, но мы стараемся по возможности помогать вот в миру того, чего, так сказать, Опять же, это все благодаря, вы же понимаете, что вот мы с Лерой тут сидим, да, и вот что мы можем с вами практически ничего, да. Но мы можем немножко а, аккумулировать и воплотить вот, желание помочь всей страны в какие-то конкретные вещи, То до того, что вот, получить деньги, поехать купить, отвезти. Либо проехаться собрать, передать, либо... завести там бабушке на сокол картошку, она ее порежет, порежет, привести к Лере, Лера ее посушит, потом запакует и отправит, понимаете? То есть это очень такая пронизывающая вот все общество, структура. Така складна схема, яка необхідна у волонтерській діяльності. Якісь дрібниці, які ви виконуєте кожен день, якісь дрібні дії, але вони так необхідні, щоб зробити щось масштабне. Ну, по суті, так. Да. Тобто, теж один із таких примірів характерних. в Киеве сотрудники в штабе договорились, чтобы в Харькове перевели методички НАТО, их напечатали, вот, потом мы своими каналами, своими силами их забрали из Харькова, перевезли, посортировали, сделали списки по частям и потихоньку их туда отправляем. То есть тут фактически вот все, что есть в стране, все интегрировано в единый процесс, который на выходе получает знания, которые спасают солдату жизнь. Еще один важный проект, которым вы занимаетесь, это беспилотники, сбор коштів саме на беспилотники. Как просывается сбор? По мере того, как вот развивалась обстановка, втягивались наши соседи, вот. потребовалось поднять уровень технического, ну, технической оснащенности наших войск. И... Как бы, тяжесть наших проектов, их сложность в некоторых моментах, она уже <laughs>, на уровне, научно-исследовательских институтов. То есть <laughs> это очень серьезные технологические проекты. И кроме того, что туда надо потратить свое время, свои знания и навыки, привлечь нужных людей, они, к сожалению, требуют очень серьезных ресурсов финансовых. И это как бы отдельная у нас проблема, как бы собирать Скажем так, деньги, либо помощь там, на еду, на сигареты, на одежду. Это одна ситуация. Собрать достаточно большие суммы денег на то, чтобы построить, купить запчасти, построить беспилотники, научить бойцов, отправить их, так сказать, искать, откуда же по нам стреляют. Вот, это вещь, которая требует ну, достаточно больших денег. И вот тут, конечно, нам нужно... Помощь від потому тому що за внутрішніх ресурсів це неможливо зробити. Без допомоги, звичайно, да. нічого неможливо зробити. Які зараз потреби нас дивляться? Глядачі, можливо, хтось тільки приєднався до нас, що потрібно. От зараз чим наші глядачі можуть допомогти військовим? Ну, на технологічні проєкти. Нужны люди, которые могут поучаствовать в программировании, настройки современных средств компьютерных, вот, написании программ и так далее. Нужны люди, которые ну, могут что-то сделать своими руками на уровне там, тонких механизмов. Нужны деньги. Деньги нужны на то, чтобы закупать аккумуляторы, двигатели, компьютеры. как бы базу на основе которой строится самолёт. К сожалению, это все сделать э, самому невозможно, это надо покупать. Вот. Поэтому вот такая ситуация. Над зараз нібито перемир'я триває, але потреби збільшуються, чи все ж таки завдяки перемир'ю зменшується? Або й наступало, по суті. Ну, я не соглашусь. э Перемирие всегда хорошо, потому что я живу недалеко от аэропорта, по вою скорых я всегда понимаю, у нас идут активные действия, либо перемирие. Другое дело, что враг коварен, и зачастую во время перемирия происходят очень обычные потери, наверное, ты это имела в виду, очень ну, обидные потери, наверное, ты это имела в виду. Но или? я же да. говорю, что потери да. у нас не уменьшились, поэтому потери по у сути… Потери у нас уменьшились, если раньше, там, ну в разы, в разы потери уменьшились. То есть я Но, на жаль, сказать. не Тут вопрос не в этом, вопрос в том, что э, чем лучше мы подготавливаем нашу армию за период перемирия, тем больше шансов, что оно продлится. Понимаете, в чем дело? То есть <как> никто не пойдет драться с человеком, который готов и только размялся. Да? Вот если человек расслабился, пошел выпил пивка, вот тут его можно и подкараулить. Поэтому я всегда... Это уже не первое перемирие у нас. вот, Изучая историю, я знаю, что в Югославии у них там было 15 перемирий. Как будто до тех пор, в нас неведомо. Неведомо, да. Но я считаю, что это передышка, во время которой нужно готовиться, нужно помогать нашу армию делать сильнее. Ну а кроме того, ребята же есть не перестали во время перемирия, понимаете. Даже, наверное, стали больше, да, чуть-чуть впрок запасаются. На самом деле, просто легче стало доставлять питание, поэтому... Потреба сближилась. Да, этого. да. Опять же, у нас сейчас происходит... Вот мы, по, опять же, по своим коммуникациям, мы видим, что идет очень серьезная переподготовка армии. То есть, работают все наши учебки. Людей учат работать с новой техникой. Старая техника чинится. С консервацией техника восстанавливается. Все это, то есть количество людей, которые вовлечены непосредственно в службу в нашей армии, оно увеличивается каждый день. И поэтому вот эти вот потребности в обычных бытовых вещах, либо там мыльное-рыльное, поесть и так далее. Ну и опять же желательно создать какой-то буфер, чтобы если что, да. нас, нас то было, мы могли сразу отвести. Это да, это нужно. Но опять же мы пытаемся воспользоваться моментом, когда не стреляет, когда мы не летим там ночью, ввести там обезболивающее в госпиталь, понимаете. Вот. Мы пытаемся воспользоваться этим моментом для того, чтобы сделать нашу армию сильнее. Для того, чтобы на нас было страшно нападать. Вот это вот, как бы я так это вижу. Але кожного разу повторю одне і те, що ми все ж таки сподіваємося, що вже дуже скоро ми будемо допомагати, але у мирний час. Сподіваємося. Да, дуже очень, вам дякуємо. Дякуємо за вашу роботу від імені, мабуть, усіх глядачів, які зараз дивляться наш ефір. Завдяки волонтерам, військові тримаються. Вони знають, що в них є гарний тил, що їх чекають, що їм допомагають не тільки вдома, а ще й просто небайдужі люди. Тож, велика вам вдячність нашим глядачам. Ми дякуємо, що ви були з нами. Не будьте байдужими, допомагайте. Перша частина нашої програми добігла кінця, а другу частину ми хочемо присвятити нашим жінкам. Тож, прямо зараз, сюжет як бути красивими, а потім майстер-клас.